Друзья, всем привет! Привет моим подписчикам, привет случайному зрителю моего канала. Сегодня в преддверии Нового года хочу сделать небольшой обзор на свой рождественский камин, который я сделал своими руками. Наш фальш-камин выполнен самым простейшим, самым дешевым способом. Это обычные картонные коробки из-под бытовой техники, обои под покраску и клей ПВА. Форма камина минималистичная. Не очень хотелось заморачиваться с молдингами, лепниной и прочими изысками. Поэтому из коробки от телевизора я склеил пьедестал из двух объемных ящиков топку, соединив их между собой арочной перемычкой спереди и сплошным листом картона сзади. Сверху наклеил подобие столешницы, тоже из коробки от телевизора. Затем я оставил свой камин подсохнуть, а сам тем временем занялся так называемыми кирпичиками. Из тонкого гофрированного картона я нарезал прямоугольники и принялся обклеивать их обоями под покраску. Тут пришлось отказаться от ПВА и взять клей погуще. У меня были остатки клея для ПВХ молдингов, он и пригодился. Пока подсыхали кирпичики, я обклеил камин белой бумагой в 2 слоя, чтобы не проглядывался цвет коробок, и также оставил высыхать. Кирпичики я клеил на горячий пистолет, имитируя кладку. Можно было покрасить кирпичики и расшивку в какие-нибудь интересные цвета, но нам хотелось именно белый камин, поэтому я оставил все так, как есть. Осталось оформить топку. Тут мы решили использовать старую керосиновую лампу. Естественно, никакого керосина в ней нет, это очень пожароопасно. Мы убрали фитиль и вставили внутрь обычную свечу. Зажигаем мы ее только в особых случаях, ненадолго, и без присмотра не оставляем. Вот такой камин у меня получился. Друзья, всех с наступающим Новым Годом! Кому понравился мой обзор, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, до новых встреч!